Эй, всем привет! Вы на канале Подружки ТВ. И сегодня мы снимаем звонок без звука. Да. Сегодня будем разыгрывать нашу подружку. Если она еще возьмет трубку. Она возьмет трубку. Да. В общем, Саша будет у нас в наушниках. Там уже врублена музыка. Мы сейчас врубим на полную. Вот. И Саша наденет наушники, а мы позвоним нашей подружке. И я должна буду Саше объяснить, что нужно ответить подружке. Молчу. Ну все, окей, мы знаем. Вот. А тема будет про то, что мы пойдем, собираемся гулять. Хотя погода у нас на улице вот такая. Вот. Ну, в общем, давайте. Да, не только ты. Так, сейчас будем искать эту подружку. Где она? Шибись, она не приготовила контакт. Ой, Европа плюс. Я до сих пор, я вот сейчас слышу, вот тут стою, мне прям хорошо слышно. Да блин, где она? Ага. Все, мы набираем. Вызов через Теле2. Ну, неважно. Так. С чего позвонишь? Погода. Алло, Привет. это Кито. Да кто? Алло, алло. Алло, привет, это кто? Я дома? Наверное. Ой, ничего, привет. Я ничего не делаю, наверное. Чё? Пугай, ты что творишь? Да вот можно, но не прикалывайтесь, не надо, пожалуйста. Нет, алло, ты чё? Да просто, да вот так, блин, связь такая дебильная, я тебя вообще реально не слышу. И кайф, все. Гадина! Я тебе говорю, как тебе? Кто это? Кто это? Да? Я дома, я ничего не делаю, наверное. Там на нас смотрят. Я просто ору с тебя. Это ж надо так. Да я не понимаю тебя. Как тебя зовут? Ты что же скажи? Она что, меня не знает, как меня зовут, алло? Ну, видимо, номер не знаю. У нее есть мой номер, алло. Ну ладно, давайте сейчас еще позвоним кого-нибудь. Звоним второй раз и... Второй раз ей же. Итак, тема у нас, как вы уже, наверное, поняли, пойдем гулять. Если пойдем гулять, то показывай. Я реально не понимаю вообще, если что. Ты чё, я не знаю, кто? Чё? Это ты звонила? Кто это? Не я, вообще это Соня. Соня, ты офигела? Что вы делаете? Мы? Ничего. Вы... Счастливы. Мультики смотрим. Чего смотрите? Мультики, фиксики. А что, когда там встреча-то? Не знаю. Ну ладно, пока. Ну, пока-пока. Что, все окей было? Да, все окей. Давай еще позвоним. Ну, в общем, это уже будет в следующем выпуске. Да. И я уже буду кому-нибудь Соня звонить. уже будет. Да. Но если вы раз видео, поставь лайк. И подпишись на канал. Если ты хочешь еще таких видео, ну, мы будем звонить Соне, но может мы еще снимем, то Да. пиши в комментариях. И на этом все. Давай пока-пока. Ставь лайк.